Олимпийский день – это праздник спорта, где каждый сможет найти себе занятие по душе и почувствовать себя настоящим олимпийцем. В этом году организаторы такого дня в нашем городе дали старт своим малым олимпийским играм. На площади возле детской юношеской спортивной школы развернулся настоящий праздник, в котором приняло участие более 200 ребят из трех пришкольных лагерей Армянска. Это Бригантина, Росток и Олимпия. Все участники были разделены на 10 отрядов. На торжественной линейке присутствовали представители городской власти Министерства Крыма, организаторы праздника, а также заслуженные тренера и мастера спорта Украины. Джафир Бекиров, почетный гость праздника, говорит, подобные мероприятия показывают не только спортивные достижения ребят, но и объединяют молодежь. Я бы хотел пожелать, чтобы все дети занимались спортом, потому что сегодня в наши такое катастрофическое время нужно здоровье. И поэтому максимум внимания родителей на своих детей, чтобы за руки приводили в детские спортивные школы, чтобы максимально возможность была заниматься подвижностью и спортом. Тогда будет здоровое население, здоровый дух и здоровое наследство. В этот день все было как на настоящих Олимпийских играх. Торжественная церемония открытия, флаг Олимпийских игр и даже талисман праздника – забавный футбольный мяч. Все располагало к тому, что сегодняшний день ребята проведут интересно и с пользой. Даже сам бог Олимпа спустился с небес, чтобы пожелать юным спортсменам удачи. Свое мастерство в рукопашном виде спорта всем присутствующим продемонстрировали маленькие каратисты нашего города и гости из Каланчика. Ребята с большим восторгом следили за каждым движением маленьких спортсменов, а некоторые даже пытались повторить сложные боевые трюки. Я убеждена, что сегодняшнее мероприятие объединит всех жителей нашего города вокруг олимпийских ценностей. Олимпийские ценности – это Честь, достоинство, взаимоуважение и самосовершенствование. После пышной церемонии открытия Олимпийского дня и напутственных речей все отряды получили маршрутные листы. Ребята путешествовали по станциям, где выполняли разнообразные спортивные задания. Названия станции говорили сами за себя. Попрыгунчики, Олимпийский пробег, футбольная, баскетбольная – всего 10 наименований. Также юные спортсмены ознакомились с историей Олимпийских игр и посмотрели о них короткометражный фильм. В итоге все ребята получили массу позитива, а также проверили свою физическую подготовку. Мне это мероприятие очень понравилось, особенно понравилось прыгать на скакалке. Правда, я не сильно быстро прыгала, но мне очень в целом понравилось все. В этот день здесь действовал Олимпийский принцип. Главное не победа, а участие. Поэтому каждый ребенок получил сертификат, что он является участником Всеукраинского олимпийского дня и памятный подарок. Хочется верить, что эти маленькие спортивные звездочки обязательно зажгутся на Олимпийском небосклоне и что в их копилке еще будет множество олимпийских наград. Виктория Мирчева, Руслан Лисевич, программа новости.